guys, here we are in our new mining farm in Russia. I'm here with Alex and Elena. We are following the construction of the little container here. Здравствуйте, дорогие друзья! Я хочу приветствовать вас на нашей первой ферме в России, которую делает компания AWS Mining. У компании сейчас есть в данный момент открывается 5-я ферма в Китае. Это наша первая стартап в России. В этом блоке у нас будет стоять 1000 машин. Вот в этом здании мы будем делать 2000 машин, оно подготовлено уже. Начинаем делать внутренние работы. И дальше вот та большая территория, которая за моей спиной, зеленая, красивая, там мы будем ставить, размещать контейнеры, где будут в каждом контейнере стоять сформированные, красивые, в красивой уже такой сделанном виде машины, которые будут майнить биткоины, лайткоины и разные другие монеты. Приглашаю вас сюда в гости. В конце октября компания AWS Mining проводит первый день Visitors Day в России, первый день, куда приедут более 50 лидеров со всего мира. Мы вам это все покажем, расскажем. Те лидеры, которые приедут к нам, мы тоже можем вам продемонстрировать нашу первую ферму в России. Спасибо большое, ждем вас здесь.